Следующий вид станков – это станок токарный. В ассортименте торговой марки «Зубр» представлены двумя моделями. Первая модель попроще, с длинной станиной, позволяет обрабатывать заготовки длиной около метра. Вторая модель, оснащенная электронной регулировкой числа оборотов, термопредохранителем, но с более коротким основанием, что позволяет вытачивать более качественные заготовки, более качественные вещи, начиная от матрешек, заканчивая различными маленькими элементами, которые необходимы при моделировании различных изделий. Самолетов, кораблей, старинных, современных и так далее. Особенностью токарных станков «Зубр» является широкий подручник, в который упирается режущий инструмент различного вида стаместки. Также особенностью является наличие рукояток специальной конструкции, которая позволяет быстро зафиксировать в любом положении без применения дополнительного инструмента. Что во второй части необходима фиксация быстро, без потери времени. Также в этой части рассмотрим более подробно токарный станок с электронной регулировкой числа оборотов и, соответственно, с более короткой станиной. Токарный станок оснащен электромагнитным выключателем с кнопкой аварийного выключения. То есть вот он, электромагнитный выключатель и кнопка аварийного выключения. Если по какой-то причине, допустим, застряла стаместка при обработке материала или же рука попала под вращающуюся деталь, соответственно, есть возможность быстро, простым нажатием отключить инструмент. Также присутствует электронная регулировка числа оборотов. У станка с более длинной станиной, а также у преобладающего большинства аналогичных станков на рынке используется ременная регулировка числа оборотов. То есть там ременной редуктор, и для того, чтобы изменить число оборотов, необходимо переставить ремень, что не очень выгодно сказывается на качестве регулировки. То есть это ступенчатая регулировка получается. В данном случае бесступенчатая плавная регулировка. Можно подобрать конкретное число оборотов под необходимый вид работы и материал. Так как данный инструмент профессиональный, соответственно, здесь установлен термопредохранитель, который защищает изделие при длительной работе в течение дня, при длительной эксплуатации от повреждений. Массивные станины, станок довольно-таки тяжелый. Копиров для упрощения изготовления однотипных заготовок пока нет, но будет чуть позже в ассортименте торговой марки «Зубр».